Юра глянул чертежи. Непростая работенка предстоит его команде. Моя реакция была такова, что это не просто сделать. Тут много работы дизайнера, много работы потом технолога с дизайнером. И очень много ручного труда. Основная сложность – криволинейность изделий. Как это вот квадратный холодильник засунуть в круглую колонну, которая будет, помимо всего прочего, в интерьере выглядеть совсем не как холодильник.